Итак, дорогие друзья, 2025 год, 27 июля, время 4:41, температура 16 градусов. Отправляемся в очередной раз, наше 8-е уже автопутешествие на юг, в поселок Новомихайловский, уже 8-е. Поехали с нами! Время 5 часов, заправляемся на Тибойле до полного бака. Сейчас посмотрим, насколько это все дело выйдет. И поедем к Москве. Цена 60,24. Заправились на 2,950. Мне сказала, тебе включила, нажала. Да ладно уж. Время 5:11. Выезжаем из Ярославля. Выезжаем в Ростов. Тяжело в горочку идет. Отъелись мы с вами, ребятушки. А сейчас как раз этот переезд будет с железной дорогой. Точно. Мой надо, а она под, да? Мой надо, а она под. Да, да. Мы его делали, да? Ведь Да, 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 да. Тут был к нему более крутой подъем, потом сейчас его насыпали. Скажем так, он стал менее крутым. Был тут как-то, они тут что-то. Да, да, да. Мы с вами в Москву как-то ехали и не видели его. Где мы по нему проехали, обратно в темноте ехали. Можно прибавить закончила. Можно, да? Разрешаешь? Разрешили. Штраф ты потом будешь платить? Да все уже закончилось, камера была там. Ой-ой-ой.
4:45 выехали на МКАД. Ворота в Вегас, скоро уходим на М4. В 8:11 выехали на М4. Едем в сторону Каменска-Шахтинского. От дома проехали 340 километров, остановились на заправке «Нефтьмагистраль», где и в прошлом году. Сейчас скоро будет платный участок первый. Вот. Едем дальше. Смотрим, ничего не срабатывает. Так, там как? Свободно? Да вроде свободно. Точно. Не знаю, да. Тут даже шлагбаум они есть. Сейчас посмотрим. О, у нас срабатывает. У нас сработал, а у кого-то не срабатывает. Еще. Так, это мы еще не в Тульскую область едем. Тульская область, Макгриль кафе. Остановились на небе, не облачко. Сейчас покажу. Красота. Но 25 градусов, не так жарко. Время практически 12 часов. Въезжаем в Липецкую область. Время час 06. Выезжаем из Липецкой области. Проехали ее практически за час. Въезжаем в Воронежскую область. Мне только зеркало прям перекрывает.
Приехали в Каменск, время 6 часов ровно. Чебуречная закрылась, теперь здесь ресторан грузинской кухни. Но мы в него не пойдем, пойдем во «Вкусная точка». Автоураган, камера 90. Снижайте скорость. Опять снижать скорость, что скорость. И так Вон лотосы, кстати. Целое озеро заводь лотосов. Прикольно. Приехали в Горячеключевскую пробку. 1 hour later. Кому-то включится лисичек. Не будет. Да? Почему нет? По горам какие-нибудь. А нет, наверное, в лесу. Это тоже близко, прям пролетел мимо нас. Стекло у нас чистое, красивое. А эти-то куда идут? А вот и морюшка. Камера 70. Микс этим мыслям. Красота. Вообще. Ну, конечно. О, кемпинг пошел. Мечты баня. Только ради бани на берегу мечты можно сюда приехать. Поныряли, половили рапанов, и теперь самое веселое это все дело отлепить от штанов. И друг от друга тоже. Они очень любят друг друга вот так вот заглатывать, и потом что-то с двоих отлепишь. Ага. А вот этот крем у них хороший. Смотри, как у них лица до сих пор белые. А тебе не надо, тебе лицо вообще
Иван, конечно, это очень вовремя делаешь все. Да. Ты? А у вас прямо в прямом эфире, да? Да. Не в прямом, но да. Они не хотят разлучаться. Намертво. О, смотри, он улыбнулся мне. Смотри, хочешь его глазки увидеть? Какие глазки? Рапановые. Да Вон. где? Да вот. Глаза. Как у улитки. Видели? Нет. Да проморгал. Два усика таких были с черными вершинками. Где он? Не разбил? Ну, слава богу. Все, иди отпускай. Сфоткай меня своим уловом. метров держитесь правой полосы, а затем поверните направо. Чили и
во двор, а затем через 100 метров поверните налево. Стоянка что-то. Не хочешь? Я думаю, что да, ему не очень нравится. Красивый, да? Вон. Такие зубки, да? Отсюда, да? Ну, вот сюда, наверное, да. Ну, ждет. Ты здесь не Чё, целишься? Что надо сразу натирать? Стол наделали. Он спит. Глаза закрыты, да. Вот производит ножки. Да, папа. Ну да, не Второй, кстати, отписать. Второго видели? Да. Здоровая. Вторая нога. Молодец. Давай живот. Отлично, молодец. Давай глаза. Нос. Рот. Давай верхний проем. Да, молодец. Давай всем похлопаем. Нормально. Всем похлопаем. Воздушный поцелуй. Еще похлопали. Всех поцеловали. Близко, пожалуйста, не подходи. Сейчас он стукнет, ты испугаешься. Поцеловали всех. И сюда поцеловали всех. Находят. Сюда поцеловать надо. Поцеловать. Молодец. Какой здоровый. Давай еще похлопаем. Затянулся отсюда. И воздушные поцелуйчики всем. Да. Ну, виноград я вам за это не дам. Можете похлопать. Ну, молодец. Все, теперь можете подойти поближе.
дороги. Мам, держи его крепче, я тебя умоляю. Вот там вот. Там даже видно, это сзади нас как раз. Виды там, конечно, шикарные. Едем. А там сзади нас едет Тимоха с Игорехой. Вот Егора не видно, вот Егор. Егор очень боится высоты. Виды, конечно, вообще шикарные. Маленькое колесо управления. Вот. То есть вот тут кажется, то, что Там Новороссийск. обозрения маленькая точка. Егор, помаши ручкой. Егор! Сейчас на нашу высоту поднимется. Он взлетает. Я вижу его. Привет! Мгм. М? Ну, пляж у нас чистейший. Там аэропорт Геленджика. Не видно за деревьями? Да ладно, перестань, что-то, господи. Ух ты, Да ладно, с чего тут? А вон там за этой горой Новороссийск.